кассовые неприятности. Что получают предприниматели в результате нововведений в стране и на что они готовы? Об этом сегодня в программе «Отражение» у нас в гостях Александр Чумак, президент Ассоциации частных работодателей. Здравствуйте. Добрый день. Итак, как выяснилось, даже не все предприниматели знают, что с 1 июля они должны будут пользоваться кассовыми аппаратами. Давайте проясним сразу, что это за закон, почему он требует введения кассовых аппаратов и кого он касается. Закон был принят 28 декабря, номер 71. Он носит изменения в налоговый кодекс. И согласно его норм, с 1 июля кассовые аппараты должны применять предприниматели третьей группы единого налога, кто торгует за наличный расчет. Такая же норма касается предпринимателей второй группы единого налога, но уже с 1 января 2016 года, те, кто не торгует на рынке. По данным областной налоговой в Харькове, в Харьковской области, таких предпринимателей третьей группы приблизительно 23 тысячи и второй группы 43 тысячи. То есть они потенциально попадают под эту норму. И по нашим опросам где-то приблизительно 70% предпринимателей не задумывались и не знают об этой норме. Ну, как она повлияет на жизнь предпринимателей, что конкретно повлечет за собой? То есть какие-то растраты, сиюминутные или постоянные, или гораздо хуже что-то? Есть два типа затрат, которые они понесут. Это разовые. На покупку кассового аппарата, обучение персонала, подключение, сервисные услуги по установке кассового аппарата. Самый дешевый кассовый аппарат на сегодняшний день стоит 260 долларов. Обучение персонала это 100, 200, 300 гривен за человека, подключение кассового аппарата, программирование, эта услуга может быть до 600 гривен. И плюс, если у вас много... Товара на торговой точке, то вы еще должны приобрести сканер для считывания штрих-кода. Это еще дополнительные затраты. Плюс есть затраты ежемесячные. Это сервисное обслуживание, это покупка кассовых лент и это перепрограммирование, перепрограммирование кассового аппарата, потому что не все это смогут сделать самостоятельно. По нашей оценке, годовые затраты бизнеса будут составлять от 50 до 100 тысяч гривен на один кассовый аппарат. Такие затраты на сегодняшний день бизнес потянуть не в силах, особенно в маленьких городках. Но дополнительно еще бизнес боится еще больше, чем этих трат, это повышенного контроля со стороны государства. Возможных штрафов проверок, а штрафы у нас на сегодняшний день не поменялись. Закон об РРО как был старый, так он и есть. И это два больших риска, которые предприниматели не в силах на сегодняшний день потянуть. Но эти кассовые аппараты на данный момент все-таки у многих уже установлены. А что перепрограммировать там нужно уговорить? А, на сегодняшний день из тех, кто попадает под эту норму, приобрели кассовые аппараты, но еще не зарегистрировали, около 10%. Предпринимателей. А, то есть, все-таки огромное число еще не предпринимателей. Да, это первое. Второе. Перепрограммирование кассового аппарата предполагается, когда у вас идет переоценка товара. То есть, если у вас э, подорожал товар, вы уже должны его выбивать по новой цене. Если вы выбиваете его по старой, то это влечет штраф. Поэтому перед тем, как продавать переоцененный товар, а в связи с тем, что у нас инфляция, переоценка происходит часто, его нужно перепрограммировать. Это дополнительные затраты. А для чего вообще на самом деле их вели, как вы считаете, ну, какая-то выгода для государства от этого будет или нет? По объяснению кабинета министров эта норма была затребована международным валютным фондом для как условие для выделения кредита. Я очень сильно сомневаюсь, что международный валютный фонд требовал установки именно кассовых аппаратов. Он, скорее всего, требовал выведения бизнеса из тени, то есть экономики из тени. Одни, одной из частей тени является не показанный оборот, часть оборота, который проходит через предпринимателей. Но таким же образом якобы борются с контрабандой, которая поступает к нам в Украину. Но очень интересный вопрос. У нас граница проходит не на рынках, не в магазинах, а именно на границе. И перед тем, как перекрыть контрабандное поступление товаров, для этого нужно сначала закрыть эту дырку на границе и потом уже ставить кассовый аппарат. Кроме этого, я хочу напомнить, что культуры пользования кассовыми аппаратами у нас нету как таковой. Никто никогда не проводил разъяснительной кампании. Это первое. Второе. Государство не предоставляет никаких льгот для тех, кто пользуется кассовыми аппаратами. То есть предприниматель должен понимать, что ставя кассовый аппарат, государство его полностью освобождает от проверок, например, на три года, от каких-либо проверок и штрафов. Далее, государство должно подумать, каким образом компенсировать затраты на покупку кассового аппарата. На сегодняшний день бизнес не имеет таких больших доходов, потому что покупательная способность у людей упала. Бизнес падает растут, растет стоимость аренды. И дополнительные затраты просто большие. Кроме этого, если все-таки ссылаться на европейскую практику, то в Европе перед тем, как принимается какая-то норма, она рассчитывается на уровень административной нагрузки на бизнес и граждан. Не только бизнес, но и граждан. Она подразумевает расчет стоимости соблюдения данного законодательства. То есть предприниматель, тратя такие деньги, должен их как-то компенсировать. Путей компенсации этих затрат две. Это повышение стоимости товаров и услуг, то есть мы будем платить больше. Либо уведение э, из налогов, то есть то, что происходит. Э, а по люди, всему. в принципе, не готовы платить больше, поэтому получается, да. что все-таки больше бизнес будет опять в тень уходить. То есть то, с чем боремся, опять наоборот будет приобретать еще больше размах. Да, более того, я даже расскажу случай, который случился с, с нашим членом ассоциации, который, зайдя в парикмахерскую, спросил у парикмахера, а вы готовы к установке кассовых аппаратов? Но что парикмахер сказал? У нас уже был налоговик местный. Он сказал, что 500 гривен в месяц человека и никаких кассовых аппаратов не нужно. То есть вот прямая коррупция. Вот э, то против чего мы боролись, выходил Майдан, но фактически получается, что этим законом наоборот стимулируется коррупционная составляющая. И что будут делать предприниматели, опять собирать Майдан или что? Первое, мы проводим мирные акции протеста, э, которые показывают, что бизнес против этой нормы. Второе, мы ведем работу э, разъяснительную, то есть чтобы все предприниматели знали, что их ждет. Э, э, третье, мы работаем конкретно с э, властными мишенями. Это народные депутаты, которые могут проголосовать за закон 17.18. Закон, который предполагает отмену этой нормы с 1 июля. То есть все, кто торгует самый мелкий микробизнес, не имеет оборота больше 3 миллионов, он не будет обязан ставить кассовый аппарат. А у, них, у нас таких большинство. Кроме этого мы готовим э, сбор, э, мы собираем подписи для того, чтобы отправить на э, премьер-министра, на Верховную раду и на президента по э, нашу инициативу уже поддержал на сегодняшний день губернатор области, и в пятницу было отправлено за его подписью письмо на премьер-министра с просьбой пересмотреть эту норму. Причем это прецедент, потому что такая поддержка есть только в Харьковской области пока. Хотя в планах адвокационных действий, которые мы проводим в рамках всей Украины, во всех областях предприниматели будут добиваться такой поддержки от своих областей. На сегодняшний день в акции протеста участвуют 22 области, то есть почти уже вся Украина. Но если это преподносилось под соусом, что это нужно Международному валютному фонду, то есть если это будут отменять, то скажут, что вот не выполнили требования, и следующий кредит не дадут, или это не было каким-то требованием. Дело в том, что мы обосновываем, почему мы против кассовых аппаратов. То есть мы не выступаем за то, чтобы вообще вести бизнес в тени. Мы говорим, ребята, государство тоже не готово на сегодняшний день ведение кассовых аппаратов потому что оно не создало условия для бизнеса, чтобы нам было выгодно их поставить. А мы какие не... это условия должны быть? Какие условия? Это я уже сказал. Компенсация тех затрат, которые мы понесем в связи с ведением кассовых аппаратов. Ага. Изменение закона об РРО. Компенсация откуда? Из госбюджета? Это могут быть э -э, затраты, например, получение грантов международных, а такие предложения уже есть для того, чтобы э -э, кассовые аппараты предоставлялись бесплатно. Второе. Это э, упрощение администрирования и отчетности. То есть, чтобы мы затрачивали меньше времени и денег на сдачу отчетности. Следующее. Это э, э, изменение в закон об РРО, чтобы штрафы, которые есть, не были так страшны бизнесу. Потому что у нас в законодательстве есть нормы штрафов, которые предполагают наложение санкций за э, нарушения, которые не ведут к занижению налоговых обязательств. А таковыми, например, является э, ошибка э, в выбитом чеке, либо невыбитый за этот отчет Он не ведет к занижению налоговых обязательств. Да, это нарушение, но за это налагается штраф. Кроме этого, мы постоянно говорим о том, что на сегодняшний день у нас скоро будет 500 дней, как мы похоронили злочину Владу, но никаких реформ нету. И вместо того, чтобы вводить кассовые аппараты, Государство должно заняться первой очередной задачей. Это создание комфортных условий для ведения бизнеса. Мы вообще настаиваем на том, что в Украине должны быть наилучшие условия на континенте. Тогда к нам пойдут инвестиции. И вместо того, чтобы говорить о легализации проституции, нужно заниматься этим вопросом, который я сказал. Потому что и проституция не будет легальной в нашем бизнес-средовище. Нельзя вести ну, представители власти наверняка вам говорили и о том, что, ну вот мы упрощаем жизнь бизнесу там законом регуляции бизнеса, еще какими-то там уступками. Вы это прочувствовали, как-то На сегодняшний день в первую очередь отменяются те регуляторные акты, которые особо, не, скажем так, давно и не выполнялись. То есть сейчас закон гильотинный действует, мы отсекаем все то, что не работало до этого. То есть мы и так их не исполняли, их невозможно было выполнить. Поэтому административная нагрузка на выполнение этих регуляторных актов была практически нулевая. Мы это не почувствовали. Основные регуляторные акты пока у нас еще идут в рассмотрении на изменения. Но параллельно необходимо провести налоговую реформу. Налоговый кодекс, который был принят в 2010 году, он очень громоздкий и сложный. Нормы его невозможно иногда выполнить однозначно, потому что их трактуют по-разному. Кроме этого, у нас э, очень сложное налоговое законодательство. Мы тратим очень много времени на налоговую отчетность, даже в электронном виде. Потому что у нас не секрет, иногда электронные отчеты не принимают. Далее, у нас так и никто не борется с налоговыми ямами. Поэтому малый бизнес очень часто попадает как транзитер в эти схемы. И мы тратим очень много времени на то, чтобы доказать, что мы на самом деле не воры. Мы не воруем деньги у бюджета. Просто есть большие игроки, которые решают свои вопросы, а мы просто попадаем иногда в эти цепочки, как покупатели, либо продавцы товаров и услуг. Вот. Кроме Даже этого, не знаю, том, не что зная это -то... об этом, очень часто. Это, да? это бывает постоянно. Кроме этого, у нас э, сама налоговая служба, фискальная служба, у нас не реформировалась, ну, наверное, лет 20. Она старая, работает по старой системе. И то, что говорят, она сервисная, да, она где-то стала сервисной, но, к сожалению, внутри она осталась такой, как, как есть. И мы сейчас прилагаем усилия для того, чтобы реформировать тоже. То есть необходимо на сегодняшний день проводить более серьезные изменения не просто введением кассовых аппаратов, а полной реконструкцией экономической и налоговой среды, чтобы бизнесу стало легче дышать. И тогда бизнес будет спокойно зарабатывать деньги, больше зарабатывать денег, создавать рабочих места и больше платить налогов. А какие налоги вы оставили бы? А какие отменили бы? Мы еще в апреле прошлого года, уже больше года назад, предоставили свою концепцию налоговой реформы налоговой системы. Там 7 налогов, то есть мы предлагали оставить налог на прибыль, НДС, но сниженный до 7%. Естественно, налоги на платежи, ресурсные платежи, вот, то есть аренда земли, единый налог однозначно, потому что он понятный. акциз, естественно, потому что это важный налог. И в принципе, как бы и все. Но э, сам НДС нужно серьезно реформировать. Все постоянно говорят, что это достаточно злочинный налог. На, на нем э, нечистые на руку дельцы зарабатывают. Поэтому его нужно реформировать очень серьезно. И введение э, электронных э, НДС-счетов на самом деле никоим образом не решает эту проблему, потому что проблема кроется в политической воле. Пока есть люди, которым это выгодно... Они будут делать только вид о том, что проводится реформирование, но до дела у нас, как всегда, ничего не доходит. Какие еще недавние, так сказать, новшества в украинском законодательстве повлияли на бизнес? Ну я уже сказал, это электронное администрирование НДС, которое пока что не введено на полную силу, но оно пугает бизнес очень серьезно. Вот особых положительных я бы не сказал. Потому что изменение ЕСВ, которое произошло, оно коснулось совсем небольшого сектора предпринимателей. То есть те, кто может позволить быстро, одномоментно повысить зарплаты своему персоналу и тем самым снизить ЕСВ. Сами предприниматели частные, ФОПы, они как платили 34,7 ЕСВ, так и платят. Их это никоим образом не коснулось. Мы выступали давно за то, чтобы ЕСВ был снижен до уровня 15-16%, и э, недавно появилась очень интересная концепция, которая предполагает вообще отмену ЕСВ и э, возврат к старой системе, как это было, что ЕСВ входит в состав единого налога. Это просто понятно и легко администрируется, и это предпринимателям было бы очень легко сделать. Многие харьковчане наверняка покупают товары в интернет-магазинах, это достаточно удобно. Что изменится в работе этих, этой отрасли бизнеса и как повлияют опять-таки эти кассовые аппараты, их введение на работу интернет-магазинов? Интернет-магазины, конечно же, они будут уходить от наличных расчетов по максимуму, в том числе расчетов из карт, путем перечисления с карты на карту, а также расчета электронными деньгами. Вот. Причем такие расчеты они давно используются, и они для интернетчиков самые простые и понятные. То есть быстро рассчитался, получил на счет деньги и не связываешься с необходимостью отчетности. Поскольку у нас таки не был принят закон об электронной коммерции, который предлагался еще в 2012 году, то все остальные нормы у нас остаются, как и были, единственный недостаток. Интернет-торговли это то, что электронная э, сделка у нас так и не признана операцией официальной. То есть в господарском кодексе нету понятия электронная сделка. Если вдруг у вас возникнут какие-то споры с продавцом по электронной сделке, по, по покупке в, э, в, э, в интернет-магазине, то в суде вы не сможете доказать свою правоту. Потому что электронные расчеты, электронная сделка, там вы подписываете соглашение некоторое о том, что вы покупаете товар, она не признается в нашем суде. Поэтому есть два риска. Первый риск – это то, что покупатель не совсем защищен. С другой стороны, и сам предприниматель, который торгует через интернет-магазин, в отдельных случаях не сможет доказать свою правоту. Опять же говорю, потому что вид электронной сделки в украинском законодательстве отсутствует как таковой, и он не будет приниматься во внимание при решении спорных вопросов. Ну вот вы говорили об электронных расчетах, об электронных системах платежей. Вот одна из таких систем недавно получила и государственную регистрацию в Украине угу. буквально накануне. А, означает ли это, что пользователи этой системы будут у налоговой под колпаком? Да, конечно же. Это значит о том, что такие формы расчета будут известны государству. То есть до этого они не были подконтрольны, теперь любые э, проводки, то есть они будут контролироваться. Это значит, что э, бизнес рано или поздно, который не показывает их в своих отчетах, может попасть под штраф. И это нужно помнить и знать. Соответственно, на данный момент что нужно оформить предпринимателям, которые на таких системах работают? Я не знаю, каким образом там легализуются электронные платежи, но, во-первых, они должны быть оформлены, эти предприниматели официально, как предприниматель. Это первое. Второе, я знаю, что многие работают на общей системе, показывая нулевые отчеты, они должны перейти все-таки на единый налог, потому что на общей системе у него будут очень большие налоги. И это, этот, вести бизнес в таких условиях очень сложно. Ну и, конечно же, нужно подумать, каким образом он будет проводить электронные платежи, каким образом, какие отчетные документы, то есть расчетные документы он будет предоставлять для налоговой в случае необходимости э -э, такого предоставления. Какие акции в ближайшее время планируют предприниматели? Это будут акции протеста или какие-то другие? Да, первое, это акция протеста, она сейчас в Киеве проходит под Верховной Радой. Далее, это мы будем проводить не только мы, но и по всех областях. Это будут автопробеги по районным центрам и по областным центрам, где мы будем разъяснять нормы закона о введении кассовых аппаратов, разъяснять, почему мы против введения кассовых аппаратов с 1 июля, собирать подписи и таким образом показывать, что это не кучка людей, там не 100 человек хотят отменить эту норму, а на самом деле эта норма коснется большого количества людей. После 15 июня все области собранные подписи э, в, за отмену кассовых аппаратов отправят на адрес Верховной Рады, Кабинет Министров и Президента. Туда же мы направим обращение с просьбой отменить эту норму. Отменить ее введение с 1 июля, либо принять закон 17.18, который предполагает э, для микробизнеса отмена этой нормы. Кроме этого, э, многие Предприниматели будут проводить э, круглые столы по областям для разъяснения этой же нормы. Э, всеукраинская акция, наверное, будет 17 июня проводиться. Э, мы будем встречаться с народными депутатами э, с политическими партиями, фракции которых представлены в Верховной Раде. И у нас есть за, запасной план Б. Это подача в суд э, с, э, с оскаржением э, нормы в суде. Потому что э, изменения в закон, э, в Налоговый кодекс, были приняты 28 декабря. По существующему законодательству любые э, изменения, вступающие с 1 января следующего года, должны быть приняты до 1 июля. То есть Верховная Рада нарушила закон, и мы оставляем за собой право в крайнем случае подать в суд. А до этого были какие-то обращения предпринимателей по этим вот законам, которые ранее принимали украинские власти в суд? Суд мы В 2009 году мы выиграли, это правда был суд против не закона, а постановы Кабинета Министров 366. ,5. Есть ли такие вот успешные случаи? Да, мы тогда выиграли суд, было успешно, было подано, если я не ошибаюсь, около трех с половиной тысяч исков по данной норме. То есть у нас опыт уже есть выигрыша такого суда, поэтому суда, поэтому мы готовы. И еще о рыночных торговцах. У многих там, конечно, есть тоже кассовый аппарат, но у кого-то и нет. А всем ли он там нужен? Uh, у многих стоят не кассовые аппараты, а расчетные. Это аппараты, которые не являются фискальными, они просто контролируют продавца. Многие предприниматели это, uh, этот инструмент давно используют. То есть такой кассовый аппарат, он недорогой, он не содержит модема, и он не отправляет отчет налогового. По разъяснению налоговой, некоторые предприниматели, торгующие на рынках, попадают тоже под норму установки кассовых аппаратов. Это касается предпринимателей, которые торгуют в торговых центрах, которые рынками не являются, но могут находиться на территории рынков. Вот они тоже по объяснению налоговой попадают под норму применения кассовых аппаратов. И вот там предприниматели, они практически все не знают об этом. Они искренне верят, что они торгуют на рынке, их эта норма не коснется. Хотя такое разъяснение от налоговой было где-то месяца два назад. Поэтому о нем тоже нужно знать. То есть вы предлагаете и этим предпринимателям тоже в том числе объединяться да, вот в данном да, случае? Конечно. Причем мне задавали вопрос, что делать с теми предпринимателями, которые уже купили и установили кассовый аппарат. Мы тоже защищаем их права. И тоже будем настаивать на изменение самого закона об РРО. Раз предприниматель уже установил кассовый аппарат, нашел на это средство и готов э, тянуть э, э, это ярмо ну, условно, то мы, конечно же, все равно будем настаивать на изменении закона об РРО, чтобы такие предприниматели почувствовали ослабление внимания со стороны государства к себе и меньше боялись штрафов, либо непреднамеренные ошибки. Ну и у нас остается буквально несколько минут, подводя итоги. Каковы основные риски отведения кассовых аппаратов с 1 июля в Украине? И что именно нужно властям изменить, чтобы все-таки бизнес в Украине стал прозрачным и наиболее выгодным делом и для предпринимателей, и наиболее прибыльным для государства? А, то есть э, риски отведения кассовых аппаратов. Первое – это затраты, которые многие потянуть не могут. Вторая, второй большой риск ⁇ это повышенное внимание со стороны государства и штрафы, которые предприниматель может получить. Это два основных риска, которые предприниматели останавливают перед необходимостью введения кассовых аппаратов. Что нужно сделать государству? В первую очередь, для того, чтобы бизнес устанавливал кассовые аппараты, надо дать возможность бизнесу спокойно работать, восстановить те обороты, которые были до кризиса, чтобы бизнес начал расти. Бизнес, у которого есть деньги, спокойно поставит кассовый аппарат. Параллельно нужно изменять законодательство, упрощать условия ведения бизнеса, упрощать налоговую систему, для того, чтобы создать наилучший на континенте бизнес-климат в этой стране. Чтобы сюда потекли деньги инвесторов, и чего греха таить, и часть российского бизнеса выходил сюда. Потому что там тоже условия на сегодняшний день не самые лучшие. При соблюдении этих ну, условий... Хотелось бы иметь в виду переезжало вообще, да? Да, конечно. При соблюдении этих условий бизнес и государство найдут общие точки соприкосновения, станут партнерами и будут доверять больше друг другу. А готовы ли предприниматели при нормальных условиях раскрывать и свою прибыль, и данные о своих конечных там, бенефициариях и так далее? Да, конечно, бизнес готов раскрывать эти данные, но при этом он должен понимать, что он защищен. И здесь мы тоже готовы включиться в этот процесс, то есть бизнес-ассоциации. Во-первых, разъяснять, почему бизнесу выгоднее работать в новых условиях. Но для этого новые условия должны быть. С другой стороны, мы должны и обязаны и можем защищать бизнес перед государством. То есть мы как раз есть теми посредниками, которые в первую очередь пекутся за создание нормальных условий для бизнеса и гарантии государства, что оно будет нормально развиваться, если бизнес будет развиваться тоже хорошо. Ну что ж, спасибо вам за участие в нашей программе. Я напомню, у нас в гостях был Александр Чумак, президент Ассоциации частных работодателей. Спасибо. До свидания. До свидания.